Итак, ребята, в общем, сегодняшнее видео, может быть, не последнее. В общем, проблема такая. Появился скрип в районе подушки двигателя, где-то в районе ГРМ. Вот, обшарил весь интернет, ничего не нашел. У ребят есть похожая ситуация, но что-то конкретно они сказать, к сожалению, не могут, поскольку сами это не могут найти. Кто-то там уже и подушку перебирал, там крепил, заменял всякие детали. В общем, ничего не дало. Мы случайно с слесарем, в общем, путем манипуляций вдвоем обнаружили причину. Если посмотрите вот туда, в сам центр экранчика, вот здесь есть такая, ну, сейчас я немножко приближу, вот она. Это головка болта, такой пятачок. Это один из двух болтов, который скрепляет, ну, наверное, пыльники. Вот. И, собственно говоря, в моем случае, они не были закреплены, в принципе. Там гайка отсутствовала, что на одном, что на втором. Я второй еще не закрутил, но, в принципе, мы первый затянули. Скрип пропал вообще. Через пару месяцев езды он опять появился, но я немножко ключом поджал, насколько возможно, и, в принципе, скрип опять пропал. Поэтому склонен предполагать, что, в принципе, даже, кстати, вот я вам сейчас покажу, с этой стороны тоже должно быть видно. Сейчас, где они у нас? А вон они у нас, да? Да, вот первый, это нижний. Я его так до сих пор не закрутил. И вот второй. Да. Вот второй верхний, который. Если я так поставлю. Вот. Грубо говоря, низ не закручен, верх закручен. И вот фактически после месяца использования появился скрип. Видимо, гайка подразболталась, скрип появился. Вот, но я ключиком достал. Все подзатянул. И в целом все, в принципе, у меня прекратилось. Все хорошо, неплохо. Поэтому, если вдруг кому все-таки поможет эта ситуация, или у кого возникнет такая ситуация, вернее, вот, возможно, это как бы поможет все поправить. В общем, всем удачи. Не стоит сразу перебирать подушку. Вот. Пробуйте механически что-нибудь, может быть, кто-нибудь что-нибудь подскажет со своей стороны. Все, всем удачи на дорогах. Пока-пока.